Итак, ребята, всем привет! Вы на канале Барби ТВ. Сегодня я снимаю, как я буду делать Crazy Slime. Вот. Купила мне мама его позавчера. Я его уже давным-давно распаковала, но хотела его сделать, хотела снять как бы на YouTube, как я буду его делать. Поэтому вот я снимаю. Я все положила как бы, точно как было упаковано, так что да. Давайте сначала тогда рассмотрим упаковочку. Вот такая вот упаковочка Crazy Slime. Есть цвета желтый и красный, и будет помаранчевый, если их смешать. Вот так вот то, что он может делать. Он може стрибати від радощів, робити розтяжку, бути слухняним, релаксувати, роздуватися, красиво співати. Я такий красень, тут написано. Ну, по-моєму, це всі слайми так можуть робити. Ну, це типа для прикола так написала, наверное. Ну, вот здесь вот такая же картинка. Ну, и вот здесь вот. Ну, здесь просто что-то там написано. Так, инструкция. Вот она. Давайте посмотрим, что внутри. Внутри у нас вот такая вот, то, что как бы нужно для лизунов. Так, вот у нас цвета, краска. Это у нас называется чарівний активатор. Полимерная основа. Вот. И порошок, для которого можно, который можно положить один слайм, насыпать в этот как бы, раствор и этот порошок, и он будет светиться. И можно только в один слайм это сделать, потому что если в 2 слайма, то это будет мало, и он светиться не будет. Да, ребят, вот так вот. Инструкция, ручной лизун, Crazy Slime. Миксуй різнокольорові блискітки та кольори. Так, ребят, давайте я тогда буду делать уже. Я сегодня буду делать 2 слайма, да. И вот, кстати, блестяшки, да. Это все, тут больше ничего нет. Бумажка там. То не надо там. Короче, такая вот палочка. Так, ребята, я забыла взять ножницы. Сейчас я возьму ножницы, подождите. Так, ребята, я уже купила. Взяла ножницы, вот они. Такие ножницы у меня. Так, давайте следовать инструкции, конечно же. Тщательно не менее 1 минуты взболтайте 1 пакетик с полимерной основой. То есть вот это вот полимерная основа, да. Сейчас я засеку время. Вот на часах у себя. Чтобы точно 1 минуту взболтать, чтобы у нас слайм получился. Так, я вернусь, когда будет 1 минута. Итак, ребята, уже вот видите. 1 минута и секунды идут тут. И 6 секунд. Все, ребята. Можно выливать. Так, вылить шаг 2. Это был первый, чтобы сболтать. А шаг 2 это вылить содержимое пакетика с полимерной основой в пластиковый стаканчик. Да. Так, я постараюсь не трогать эту штуку руками. В принципе, я ее трогать не буду. Что мне ее трогать? Я просто ее вылью. Все. Так. У меня нету стаканчика, поэтому я беру вот эту вот кастрюльку игрушечную. Все. Вау. Класс, ребят. Что себе пена. Так, сейчас я вам покажу. Только у меня не пластиковый стаканчик, вы смотрите. Просто пена, капец. Прикольно. Фу, воняет немного. Давай, выливайся. Все, короче, ребят. Так, положу-ка я это все в этот пакетик. Ой, блин, я до него дотронулась. Помою потом руки. Камеру. Короче, ребят, вот такая вот, чтобы не вылилась, вот такая, короче, смесь. Давайте я вам покажу еще раз.
Вот. Такая смесь получилась, да. Так, шаг 3. Выберите цвет активатора. Какой цвет вы выберете, такого цвета и получится лимон. Влейте активатор в пластиковый стаканчик с полимерной основой. То есть активатор это краска. Пусть у меня будет красный лизун, потому что я хочу сделать светящийся лизун желтый. Мне кажется, он будет намного круче смотреться. Так, кстати, палочку нужно... И обязательно блестяшки я добавлю. Конечно. Так, все, я подрезала. Вау, блин, оно прям не красное, оно розовое. Ничего себе, написано червоный. Блин, ребят, класс. Все. Так, выкину это все. Смотрите, я сейчас вам покажу. Итак, шаг 3. Вот. Влейте... Не, 4. Взболтайте пакет. Блин, я не взболтала, ребята. Они написали, что типа не могли раньше написать. Ой, ладно, ничего, я думаю, ничего страшного. Так, что шаг 5, где? Вот. Влейте активатор пластиковый. Ну да, я вилила. Значить, 6. Не зволікаючи, ретельно перемішайте дерев'яною паличкою. Примерно 1, 2, 3 минутки. Хорошо. Все, засекаем. Вау, ребята, оно уже загущается. Капец, как это вообще работает? Смотрите. Оно реально уже загущается. Видите? Ну, конечно, оно еще не загущается сильно, но оно уже почти загустилось, смотрите. Класс. Фу, воняет, правда, немного. Но ничего. Надо будет проветрить потом. Не очень не хочется пока что его в руки брать. Поскольку он не очень приятный, наверное. Ух ты, ребята, уже, по-моему, даже смысла нет его мешать, он уже так делался. Блин, класс. Блин, я же забыла блестки добавить. Понимаете. Так, шаг 7. Если после перемешивания стаканчику у вас залишиться активатор, акуратно злийте. Можете дістати його зі стаканчика, рати мене. Блин, ребят, нужно сразу добавлять блестки в него. Блин. Надо было сразу добавлять. Что ж такое-то? Я не додумалась почему-то. Давайте, я не знаю, какие даже. Как думаете, какие будут лучше смотреться? Мне кажется, вот эти вот на этом самом вообще будет идеально смотреться. Так, ребята, я выливаю. Все. Блин, я на стол рассыпалась немного. Так, сейчас камеру возьму удобно. Класс. Блин, надо было, правда, вот это я не очень хорошо добавила, надо было сразу добавлять. Если я хочу блестки, то надо было сразу, когда он был жидким, добавлять эти блестки. А так теперь он не очень прикольно будет смотреться. Ну, я думаю, ничего страшного. Я думаю, даже... Да ладно, ребята, они, я думаю, не хуже будут смотреться. Так, все, ребята, я вымесила уже его. О, ребята, он крутой такой. Он реально крутой, он очень крутой, он прям как с магазина ночи. Ребята, он крутой такой. Смотрите, он тянется хорошо. Все, сейчас палочку надо почистить, так сказать. Все, ребята. Все, больше тут ничего нет. Много блесток, но я их уже, понятное дело, подбирать не смогу. Смотрите. Класс, да. Он нужно еще помять, чтобы, ну, как бы он то, что рвется, то это ничего страшного, но его нужно еще хорошо помять. Видите, класс.
Вот, теперь видите, я размежала его немного хорошо в руках, и он уже не так рвется. Ну, понятно, я это еще смотря какой взял. Ну что, неплохой лизун, мне нравится, ребят. Я ставлю ему 10 из 10, ребят. Он очень крутой, реально. Он супер вообще. Блин, правда, на руках блестки остаются. Я думаю, надо просто это уже в этом виде как бы его. Короче, не важно. Сейчас, ребята, я еще заберу. Тут кусочки остались. Так, что-то он не хочет собираться, кусочки. Ого, видите, сколько блесток я подобрала на свой палец. Да. Так, ладно, поставлю-ка я его вот сюда. Потому что я боюсь, что, ну, как я буду другой слайм делать, то чтобы ничего там не испортилось в нем. Короче, мне нравится лизун, он суперский. Он блестящий, он красивый очень. Он очень красивый. Извиняюсь. Короче, он очень мне нравится. Вот, кстати, тут блестки остались еще. Блин. На стол прям. Надо было застелить чем-нибудь, ну ладно. Короче, ребята, хороший лизун, мне очень нравится. Так, теперь я буду делать вот это вот. Это была кастрюля, а это сковородка, если что. Поэтому сейчас буду делать в ней следующий светящийся, кстати. Я подмечу светящийся лизун. Так, сейчас еще раз я сболтаю. Итак, ребята, за азоми краску трясла, чтобы, ну, чтобы, знаете, чтобы уже все добавить. Не хочу руками чесать, ну, пальцами, в смысле, я вот эту вот штуку брала. Я тут зачесался что-то. Так, ребята, я выливаю. Мне прям интересно, что будет. Кстати, я потом пойду в темное место и покажу вам, как он будет светиться. Я вообще не знаю, будет ли он светиться, но говорят, что он должен светиться. Так, та же самая масса у нас получается. Так. Все, если что, я весь этот пакетик сбираю и выкину. Вот такая вот же масса у нас, такая же самая. Ну, такое же самое вещество, то, конечно, вот такое самое. Так. Так, ребята. Вау, он так растекся красиво. Сейчас покажу. Мне нравится, он вообще суперский. Так, ладно. О, вау, класс, он же желтый, такая краска. Кстати, оно не красный, он не красный, он розовый. А на коробочке писалось почему-то красный, я не знаю, это типа такой, ну это вообще не красный, это розовый, ребят. Не похоже на красный. Я тогда сразу добавлю вот этот порошок блестки. Я не знаю, есть в этом смысл какой. Ну, в смысле, есть разница или нет. Это, кстати, порошок для светящегося слайма. Вот. Я заковыряю. Вау, ну прям как это, как мука или крахмал, похоже немного. Но это не крахмал. Вот. Очень красиво смотрится. Мне нравится. Мне нравится, он суперский, ребят. Так, я надеюсь, ничего не сделают блестки. Ну, он, я думаю, будет светиться, ничего, что там будут блестки. Я, честно говоря, об этом не знаю, ребята. Я не хочу его испортить, но я думаю, ничего страшного не будет. Просто, не знаю, ребята. Ладно, я уже добавляю блестки. Я думаю, ничего ему не будет. Надеюсь. Вот как это все выглядит. Сейчас я буду мешать. Ой, сейчас. Он уже сразу же сворачивается, очень классно. И вот эта вот штука, он сразу же сворачивается. То есть его не надо месить очень долго. Не надо его там минут 20-40 месить. Там достаточно 1, 2, 5, ну самое, больше 5 минут. Но он у меня практически очень, даже минуты практически не проходит. Он уже сворачивается. Он красивый, кстати. Ну, не очень красивые блестки, конечно, не подходят. Нужно было в этот... Ну, ничего страшного, ребят. Даже блестки девать. Не хочется их как бы хранить.
Все же это для слайма, хочется, чтобы он был это блестящий, так что ничего страшного. Воняет, капец. Он очень воняет. Все, ребята, он уже тут вот свернулся. Все, я могу вам так показывать. Кстати, надо было в этом с вами тоже так показывать. Ну ладно, извиняюсь, не додумалась. Так, все, ребята, я уже вымесила. Вот палочка грязная, надо будет ее выкинуть. Надеюсь, он будет, ребята, светиться. Очень обидно, если он не будет светиться. Да, очень обидно будет. Ну, вот так вот. Такой вот лизун получился. Хотя я скажу, ребята, ничего, блестки не такие уж и плохие. Мне нравятся. Они плохо получились. Храниться они мне будут вот здесь, поскольку у меня нет коробочек для лизунов. Ну, в смысле, те лизуны, которые портились, то я их выкидала. С коробочками. Потому что зачем мне как бы это? Ну, я не знаю, правильно я делаю или нет. Мне кажется, правильно. Ну, короче, красивый лизун. Мне очень нравится. Сейчас я... Мне интересно, он как бы сам по себе светится или он, ну, свет набирает? Но мне кажется, свет набирает, поскольку он не может просто так светиться, даже не лампочка. Так, ладно, ребята, сейчас проверим. Если он просто не светится вот так вот, то значит он светонабирательный. А если он светится так, то лучше не светит. Не, скорее всего, светонабирательный. Такой вот лизун. Сейчас я пойду, ребята, в темное место. Так, ребята, уже пришло. И он вообще не светится. Ну, он немножко светится, блестит, но он... Короче, он светонабирательный, поэтому я сейчас его буду как-то ему свет набирать, и тогда встретимся. Итак, ребята, он уже мне немного полежал возле света, поэтому я уже иду опять проверять. Я надеюсь, он будет светиться. Он, в принципе, светится, но так как он не набрал свет, он не очень хорошо светился, поэтому я иду. Вау, ребят, он реально светится, смотрите. Класс. Но, ребят, на камере сильно не видно, поскольку камера отсвечивает, поэтому сильно не видно. Но он реально светится. Он очень крутой. Смотрите. Сейчас поставлю, наверное, меньше яркости, не знаю, что делать. Он реально красиво светится. Короче, ребята, вот такие вот крутые слаймы у меня получились. Это, вот этот вот Crazy слайм, он реально работает, ребят. Ну, в принципе, так как он продается, то, понятное дело, в принципе, рецепт этот будет работать. Он сразу же загущался, он классный, ребят, он суперский. Он светонабирательный, ребята. Это вот слайм, он красивый, он реально красиво светился. Он светился, как, ребят, вот, знаете, вот эти вот фигурки стикерс, там есть такие тоже светонабирательные. Они белые, полностью белые, и светятся они красным, хотела сказать, зеленым. Поэтому, ребят, этот вот слайм точно так же светился. Ну, это я не знаю почему, потому что, скорее всего, он зеленый. Я не знаю, светился бы ли этот красным, но мне кажется, светился бы. Я не знаю, ребят. Кто знает, пишите в комментариях, кого, если вы купляли и, например, делали светящийся слайм вот этот, вот, например, красный, ну, или любого цвета другого, только ни желтого, ни зеленого. Так что пишите в комментариях, кто знает. Но слайм мне нравится. Давайте я вам еще раз покажу немного. Они прям реально как купленные, они очень красивые. Смотрите, они реально в сеточку так красиво идут. Мне нравится, ребят. Хрустят. Слышите? Они реально хрустят. Я думаю, вы слышите. Поставьте просто на всю громкость, или у вас уже стоит, не знаю. Ну, короче, я думаю, вы слышите. Все, это слайм будет у меня жить вот здесь вот. Он так, смотрите, он так медленно, красиво растекается. Видите? Ну, на камере сильно не видно, но он реально красиво растекается. Вот такой вот слайм, еще раз, если хотите, покажу. Короче, так, давайте теперь этот перейдем. Этот тоже мне нравится. Кстати, честно говоря, мне больше нравится, чем вот этот вот.
поскольку мне не очень нравится цвет его. Ну, он тоже красивый, но все же, как бы, скорее всего, это потому что, ну, он сам красивый, яркий, и мой любимый цвет это розовый, поэтому он, скорее всего, мне поэтому и нравится. Но вообще красивый цвет. Намного красивее вот этого цвета. Ну, это, конечно, как кому, но лично мне этот больше нравится. Желтый тоже, я ничего не говорю, ребят. Желтый тоже красивый цвет, но все же красивее слайм для меня вот этот вот. А вы напишите в комментариях, какой слайм красивее для вас. Ну, какой слайм вам больше нравится. Этот вот или вот этот. Если, конечно, комментарий не успеет YouTube закрыть. Сколько YouTube комментарий почти закрывается. Так, ну, короче, такой вот слайм. Красивый. Мне, честно, нравится. Так, это что, до сих пор таймер у меня идет? Не, он выключенный. Все, ребят. Так, я все уже выключаю таймер. Красивый рисунок. Блестит. Кстати, я думаю, видели на камере, очень красиво блестел он. На камере, да, ребята, я заметила, не сильно видно. Там, поскольку, ну, камера как бы тоже светится немного, и не так он видно. Но он, ребята, реально светился. Я думаю, вы хоть чуть-чуть, но заметили. Правда, руки после него немного блестят, но я думаю, надеюсь, это пройдет со временем. Короче, такой вот лизун. Мне понравился. Ему тоже, вот этому тоже ставлю 10 из 10. Он очень крутой. Кликает. Так, чуть-чуть осталось. Да что ж такое? Прилепился лизун ко мне чуток. Короче, они одинаковые, ребят. Они все кликают. Ой, боже, он упал у меня. Хорошо, что на кастрюлю, а не на одежду. А то, ребят, они очень трудно отлепляются. Короче, это красивый лизун, крутой. Мне понравились. Лайк этим лизунам. Кстати, даже видите, чуть-чуть еще маленькие лизуны. Не маленькие лизуны, а кусочек лизуна. Не знаю, что я с ним буду делать. Ну, я его выкину, наверное. Да, смотрите, даже он маленький, но смотрите, как прикольно растягивается. Для маленького это, кстати, круто. Ну, я его выкину, поскольку он не светлонабирательный. Ну, он светлонабирательный, но он же перемешался, ребят, с вот этим вот слаймом. Поэтому я, чтобы не испортить этот слайм или этот, выброшу эти кусочки. Ну, мне, в принципе, не надо, ребят. Все. Это вот все. Выкидаю вместе с вот этими вот всеми бумажками. О, блестки даже. Блин, опять я не досыпала блестки все. Что ж такое? Сейчас я досыплю. Я же вроде все досыпала. Я не понимаю, что не досыпались немного. Ну, короче, красивые блестки. Мне нравятся. Ой, я прям не могу. Я прям просто к этим слаймам прилепилась. Обычно слаймы прилепляются к тебе, например, куда-нибудь на одежду, а это сейчас, например, наоборот. Я к ним прилепилась. Ну, короче, ладно, ребят. На этом будем прощаться. Я это все иду выкидывать. Это не знаю, буду ли я выкидывать. Это, наверное, тоже, в принципе, не надо. Мне, в принципе, это не надо. Ну, короче, ладно, посмотрю. На это я обязательно выброшу. Короче, ребят, на этом, перед тем, как пойти и это все выбрасывать, я с вами попрощаюсь. Спасибо, что посмотрели мое видео. Обязательно поставьте мне лайк, подпишитесь на мой канал, и если захочете, то поставьте колокольчик, и чтобы не пропустить новое интересное видео. Потому что у меня видео разные. Потому что у меня видео Gacha Life есть, как и видео с Мариной, и может даже на этом канале будут еще слаймы, поэтому если вы любите слаймы, то обязательно подпишитесь, поскольку я не знаю, не могу ничего сказать, может и будут, а может нет, но я думаю будут еще, наверное. Но я пока что ничего, как еще раз говорю, не могу сказать. Я думаю будут.
Поэтому, если вы любитель слаймов, то обязательно подпишитесь на мой канал. Здесь и не только слаймы выходят, здесь много чего интересного, ребят, выходит. Поэтому еще раз говорю, подпишитесь, поставьте лайк. Спасибо за просмотр. Ну а на этом, ребята, все. Всем пока, всем удачи. До новых встреч. Пока. Пока.